Компактный LED-проектор, который имеет два встроенных динамика со звучанием на 360 градусов, процессор M-Star, разрешение 1080p Full HD, яркость 3000 люменов, заявленная, разумеется, четырехточечную настройку трапеции, приятный дизайн, качественные материалы, и это только малая часть того, что можно прочесть в рекламе к проектору под названием Xiaomi OneBo T2 Max. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, разумеется, расскажу. Распаковка. Поставляется этот проектор в белой небольшой коробке из плотного картона. На коробке есть название и изображение модели, а также краткие характеристики. Пакинг, разумеется, хороший, все упаковано надежно. Проектор мне пришел целым. В комплекте мы имеем руководство пользователя, сам проектор, пульт ДУ, кабель питания и блок питания. HDMI кабеля в комплекте нет, как и нет треноги. Вес проектора 912 граммов, а габариты 140 на 109 на 150 миллиметров. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band в 7 серии. За лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал, там много всего полезного. Всем огромное спасибо за просмотр, если не сложно, ставим лайк. Переходим к проектору. Поставляется T2 Max в белой и синей расцветке. Внешне проектор выглядит интересно, дизайн устройства лично мне нравится, и плюс за небольшие габариты, так как его можно брать с собой куда угодно, положив в рюкзак. Но, конечно, он не супер компактный, да и работает только от сети. Встроенного аккумулятора, к сожалению, нет, хотя это и так понятно, учитывая его стоимость. Корпус выполнен из прочного матового пластика с глянцевой вставкой. Сборка хорошая, как и качество материалов. На корпусе же расположили разъем для питания, USB-A порт, мини-джек на 3,5 мм и HDMI разъем. Также есть отверстие для системы охлаждения, кнопка для включения-выключения проектора и регулировочное колесо. Для крепления на треногу, штатив к потолку и не только, есть разъем на 1/4 на дне проектора. Если не использовать дополнительное устройство для установки, то проектор будет стоять на 4 антискользящих ножках. При этом механического встроенного регулятора наклона нет, так что лучше прикупить треногу. Далее есть встроенные два динамика с суммарной мощностью в 6 Вт, скромно, но со звуком в 360 градусов. Звучание неплохое, громкости достаточно, на минимальной громкости смотреть тот же фильм или ролик в целом можно. Проектор работает не особо шумно, но все же я советую подключать Bluetooth колонку или колонку по кабелю через мини-джек на 3,5 мм. Звук будет лучше. Настроить звучание вручную возможность есть, ну или использовать готовые предустановки, что удобно, они тут в наличии. Для управления, как я уже говорил, в комплекте есть пульт дистанционного управления. Выполнен он из матового белого пластика, тактильно приятные материалы, сборка пульта хорошая. В использовании он удобный, на нем есть стандартные кнопки для управления, кнопка для включения режима курсора, но вот кнопки для быстрого перехода к настройкам нет. Летим дальше. Установлен процессор здесь M-Star на архитектуре Cortex A53 с 4 ядрами и тактовой частотой до 1,7 ГГц. Оперативной памяти здесь всего 1 ГБ, встроенной памяти 16 ГБ. Тип проектора LED. Разрешение Full HD 1920 на 1080 точек. Заявленная яркость 3000 люменов, а также можно наткнуться на информацию о 200-250 ANSI люменах, что является более корректным. Скажем так, это реальная яркость. Контрастность 2000 к 1, соотношение проекций 1,35 к 1. Имеется технология декодирования HDR10, Wi-Fi поддерживается на 2,4 ГГц. Во всяком случае, сеть на 5 ГГц лично он у меня не видел, хотя где-то проскакивает в сети информация, что там есть 5 ГГц. Потребляемая мощность 55 Вт, система на базе Android 9 версии, операционка работает не столь шустро, как хотелось бы, но хорошо, что сильных лагов или тормозов здесь нет. Установить другие прошивки возможность есть, на форумах можно скачать доступные прошивки. Пользователей данной модели достаточно, и в основном отзывы положительные. Для установки приложений есть встроенные Google Play и App Store. Конечно, через USB-флешку также можно устанавливать приложение, что удобно. На стартовой странице мы стандартно имеем поисковую строку, главную вкладку, вкладку с приложениями. К слову, в строке есть приложение для транслирования изображения со смартфона на проектор, но работает это дело далеко не идеально. Далее есть вкладка видео с подборками фильмов и не только, вкладка музыка и вкладка с настройками. В настройках из интересного это файл менеджер, обновление прошивки, настройка проекции. К примеру, можно изменить положение проекции, воспользоваться четырехточечной настройкой трапеции, простой трапеции, автоматической трапеции и масштабированием с зумом от 0 до 200. В настройках системы можно выбрать язык устройства, настроить заставку, установить таймер сна и настроить изображение. Есть несколько предустановок изображений и даже пользовательская настройка. Технология Dolby Vision Notification, можно настроить гамму, цветовую температуру, разрешение видео с различными функциями, воспользоваться цветовым тюнером, 11-точечной коррекцией баланса белого и не только. В целом настроек для изображения достаточно, за что плюс. Но я не
обнаружил возможности открыть настройки изображения во время просмотра видеоконтента, за что отдельный, конечно же, минус, потому что проще так настраивать, когда ты видишь, как картинка меняется. Перейдем к самому интересному. Реально качественные проецируемые изображения находятся в районе от 40 до 120 дюймов, по моим тестам. Минимальное расстояние для хорошей картинки составляет около 1,5 метров, а максимальное 3 метра. Я советую использовать среднее расстояние около 2 метров, так как если ставить дальше, картинка лично, по моему мнению, становится не столь детализированной и четкой. Стоковое качество картинки меня вполне устраивает, учитывая габариты устройства и цену, за которую я его приобрел, все в порядке. Яркости для просмотров фильмов днем, конечно же, маловато. В полной темноте картинка контрастная и имеет достаточно насыщенные цвета. Цвета отображаются приятно и естественно, темные участки отображаются неплохо. Детализация на отличном уровне, углы в фокусе. Конечно, есть небольшой блюр, но он практически незаметен. Картинка плавная, без заметных фризов. Использовать проектор для игр можно, к примеру, в небольшой компании можно поиграть в файтинге, но не больше, это максимум, я скажу. Минусы: операционная система работает медленно, мало портов, нет быстрого перехода к настройкам изображения и звука, нет цифровой настройки фокуса, нет встроенного регулятора наклона, нет встроенного аккумулятора. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Этим вы очень поможете проекту, ну и плюс там много всего полезного. Кто поставил лайк, колокольчик, еще и напишет в комментариях, что купить на обзор, двойное вам спасибо. Резюмирую. Проектор Xiaomi OneBo T2 Max — отличный компактный проектор. Плюс за качественную картинку, компактные размеры, хорошую сборку, удобный интерфейс, обширные настройки и адекватную цену. Еще раз огромное спасибо за просмотр. Девайсу однозначное да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.